показывали, ну, что-то делали. ребенок сам не догадается, что писал. Он видел, как папа писает в пис... Ну вот приучали. Нет ничего лучше для ребенка, чем личный пример родителей. Самый главный опыт ребенок приобретает тогда, когда это делают родители. Все, что делаете дома вы, все будут делать ваши дети. Если вы курите, они будут курить. Если вы ругаетесь матом, они будут ругаться матом. Если вы плюете в подъезде, ребенок ваш будет плевать в подъезде. Если вы обманываете жену, он тоже будет обманывать точно так же. Поэтому вот это очень важно понимать. Поэтому это не от него зависит. Он сам, ему комфортно какать в памперс. Более того, после этого вы попу моете, приятно. Понимаете? Это вы решаете, это ваша ответственность вот в этом смысле вы решили и сделали честно вам скажу, я своего ребенка за 4 дня приучила это хотя до этого тоже мы ничего это 4 дня мне, них, ну я тотально сняла памперс. и больше у нас памперсов в доме не было никогда ну важно принять это решение, при том это ваш внутренний этот я ваш решение потому не что слышала. у родителей наступил тот момент, когда им это все а надоело. еще тогда один вопрос что если ребенка отучили от памперса там уже месяц-два, но он свисился или укапался, Ничего. Такое бывает. Как Ничего. реагировать? реагировать ну, ругать спокойно. Спокойно. Ну, Просто конечно... Не замечать этого абсолютно. Нет, не замечать этого. Вот а это не, да? Нет, тут надо заметить. Это а что я ведь Бывает же такое, конечно. А, ну, конечно, не ругать его, ну там не виднее, не наказывать. Но надо сообщить ему, что вы недовольны. Чайки, да? И папа, вот видишь, расстроен, и ужин надо убирать. То есть, ну как бы выражать эмоции, совершенно конкретно выражать по поводу того, что, что же так не получилось. Наказывать нет, конечно же, но сообщать, ребенок способен. То есть понимать, чем недовольна мама. Да. А если ночью не сознать, Ночью мама? надо отметить. Ой-ой-ой, да? Чтобы животное тоже не должно пройти незамеченным. Мы говорим ребенку, ты написал, да, надо поменять простынку там или вот это. Взяли, поменяли, фиксацию сделали на этом. Важно зафиксироваться, что что-то произошло не так, не ругая. Конечно, причитать, о, не опять все стирать, вот этого не Нет, нужно. а ты да. сделать из-за чего? Может, нет, не анализировать в плане, в плане, в плане, он еще он еще не способен, просто и зафиксировать. Ваша задача зафиксировать. Мы написали, да, а я Мы написали. Ну, конечно же, анализировать в плане мы не можем. Может, он может, перенять, на кирпич, мы не понимаем. Что нет. Это, нет это, это не это не его. Это это да, это не

на моем веку были дети, которые какали в школе в штаны. Не памперс, а в штаны. Когда функция не сформирована, вы, да, памперс вы, может, и не оденете, и, может, вы угадаете. Если вы приучите ребенка какать в одно и то же время, то вы, безусловно, угадаете. Но я знаю ситуации, когда дети, к сожалению, в школе укали. Да, они не были памперсами. На ваше собственное решение. Если вам это так удобнее, то думайте, что, что вас держит от того, что может вам нравится, что он такой маленький. вы не позволяете ему взрослеть. Есть такая вот часто проблема, когда родителям нравится, что ребенок маленький, особенно когда есть старший ребенок, и уже ты знаешь, какие там проблемы будут, все, а тут такой хороший малыш. Так что, ну это вот тут надо индивидуально, если будет потребность говорить об этом индивидуально, как что происходит. Дальше. По личным игрушкам в садик. Ну, смотрите, принеся любую игрушку в садик, вы должны быть готовы к тому, что ею будут пользоваться все, считая ее своей. В садике нет игрушек, моя игрушка. В садике взял, отнял, убежал. И ребенок может плакать. Если игрушка слишком дорога, да, то ну, не знаю, ребенок с ней, например, спит, то, возможно, лучше в садик ее не брать, потому что, ну, над ней могут, знаете, так говоря, взрослым языком поглумиться, да, а ребенку может быть обидно. Поэтому не даем ребенку, как минимум, садик дорогие игрушки, очень ценные в плане, ну, какие-то такие интимные игрушки понимаете, вот мишка для спанья, вот такой, потому что, ну, с ним будет повести себя не очень красиво, и ребенок может переживать, вот, и нужно понимать, что у ребенка игрушка 100% отнимут, если вы готовы к этому, без проблем, и, возможно, это тоже неплохой опыт, когда мое у меня отняли, но, конечно, требовать возврата игрушки, вы можете только по окончании дня. Вы понимаете, да? А в течение дня сам взаимодействует, возвращайте ему кружку или нет. Понимаете? Это важный момент. Что-то вот по этому вопросу может есть какие-то дополнения у вас? Да. То есть если вы какие-то пушки воспроизведели? Я буду сама что такое игрушка для спанья? Давайте я вам немножко расскажу. Игрушка для спанья в а, психологии называется переходным объектом. А, что такое переходный объект? Вел это понятие такой очень известный детский психолог, психотерапевт Дональд Винникот. Он обозначил, что каждый ребенок должен отделиться от мамы. Для того, чтобы он спокойно отделиться от мамы, ему нужен кусочек мамы, который он может взять с собой. Раньше наши прабабки брали кусок сахара, свеклы, морковки, заворачивали, отрывая подола в тряпку и давали. И Это соска. была первая соска, которую ребенок мог с собой тащить. Да? То есть тот кусок мамы, который пахнет мамой, может молоком ее пахнуть, который он может взять с собой и не переживать. То есть если с ним есть такой кусочек, он может знать, что он сейчас вернется. Я спокойна, у меня есть этот переходный объект. Переходные от кого к кому? От мамы к обществу, собственно, и в садик в том числе. Поэтому <связывающий> такой объект, допустим, мама ребенку может дать в тот момент, когда он ну, ее покидает. Он берет его и отходит от мамы. Сначала на три шага, потом на 20, потом на полчаса, потом больше. Понятно? То есть вот это переходный объект. Игрушки для тоже могут быть переходными объектами, если ребенок не нуждается. В переходном объекте это говорит о том, что он способен уже покинуть вас даже без переходного объекта. Это ты знаешь, что плохая мысль тоже быть. Она зашеджает в руки, доходит, ее кормила и похожу. И прикрывается за неделю. Значит, скорее всего, вы осуществили важное приобретение первого года. За первый год жизни ребенок должен приобрести очень важную такую штуку базовое доверие к миру. Базовое доверие к миру формируется только в первый год. Ребенок понимает, мир ко мне рождения или мир ко мне дружелюбен. И лучше, когда мир ко мне дружелюбен. Чем это обеспечивается? Обеспечивается это холдингом. Холд. Это удерживает да? Удержание ребенка на руках. И до года передержать ребенка на руках невозможно. Если вы достаточно держите ребенка на руках до года, он сам скажет, мама, пока я пошел куда хочу. А если вы недостаточно держите, тогда он вам залипает на вас, начинает проситься, начинает это. То есть вот этот первый год, но, ну, к сожалению, его восстановить очень сложно уже дальше, но он очень важен. Скорее всего, вы как раз хорошая мама осуществили эту программу первого года. Потому что вот я читаю лекции в ЧИКа для будущих мам. Я им это обязательно всем объясняю, что вот этот